Наконец-то в сложном политическом вопросе поставлена точка. Выборы мэра Якутска отменяются. Последний, казалось бы, бастион сопротивления республиканская власть сама легла под барский российский сапог. Но время за тех пор изменилось. Мы живем в условиях сейчас уже совсем другой страны. Мы живем в условиях уже даже не давления, мы живем в условиях войны. И это не закончится сокращением специальной военной операции. Это серьезно и надолго. Сегодня в условиях, когда, опять же, вся законодательная нормативно-правовая база нашей страны построена под определенную систему работы, когда у нас Конституция изменена была, и муниципальная власть, и выборная государственная власть сейчас организуют единую систему публичной власти, то я считаю, что избрание глав через волеизъявление депутата, избранных тем же населением, оно на самом деле не противоречит никаким там основным демократическим принципам. Хотя еще год назад Айсен Николаев выступал за сохранение прямых выборов. Это очень важно для того, чтобы ты ощущал свою сопричастность к той жизни, которая идет в республике, к ее развитию. Полагаем, что дальше мы сможем ожидать, когда отменят выборы главы республики Саха. И надо полагать, Николаев сам утратит эту власть, поскольку следующий глава республики будет назначен Путиным и его подельниками. А держать у руля республики нацмена никто не станет. Будет как в Хабаровске, управлять республикой Саха будет варяг, для которого наши интересы будут стоять на последнем месте. Удивляться здесь нечему. Республика в составе России – это уже далеко не демократическое государство. Мы давно потеряли не только свою субъектность, но и последние права и свободы. Только независимость вернет нам право выбирать и быть выбранными. Только свобода от России даст нам вернуться на демократический путь развития. И только независимость от России сохранит нашу нацию, не позволит нам раствориться и исчезнуть с мировых карт.